Всем привет! Мы сегодня с вами, вы не поверите, мы с вами будем печь булочки с кремом. И эта идея ко мне пришла сегодня утром, когда я на завтрак сделала мои любимые булочки за 3 минуты. Вот у меня еще половиночка осталась такой, видите, какая она мягкая, вкусная. Вот мы, кушая завтрак, я мужу своему говорю: боже мой, какая молодец, я такой рецепт классный придумала. Смотри, можно кушать с чистой совестью. И вот, не закончив фразу, я спрашиваю своего мужа: а когда у нас будет масленица в этом году? Это по-датски называется фестелау. И в Дании традиция на масленицу кушать не блины, а именно булочки с кремом и с шоколадным таким топом, знаете. И он мне говорит: 19 февраля. Я говорю: как, боже мой, мои будут девочки без этих вкусных, классных жить булочек. Ну как вот можно фестелау, эту масленицу пережить, когда все вообще будут вот наслаждаться вот этими кремами и так далее. И я, долго думая, придумала все же прекрасный для вас рецепт. И я сейчас нахожусь в таком каком-то неимоверно прекрасном настроении, потому что эти мои булочки будут полезными и вкусными, и сладкими, и их могут кушать абсолютно все. Люди, которые на снижении веса стадии, да. Те, которые, к примеру, с диабетом 2 типа, им нельзя вот такое мучное, сладкое, тоже этот рецепт можно кушать. Мои внуки, которые обожают сладости, и особенно средний внук Рио, он аж трясется за сладким. Сейчас я ему скажу: дорогой Рио, кушай, пожалуйста, 2-3 булочки с чистой совестью, так я себе подумаю, да? Итак, что нам для наших полезных булочек с кремом сегодня понадобится? 2 полные столовые ложки миндальной муки, 3 полные такие большие столовые ложки соевой муки, 1 яйцо, 3-4 ложки греческого йогурта, 2 чайные ложечки у меня разрыхлителя, 1,5 столовые ложки псилиума и буквально пол чайной ложечки ванилина. И для нашего крема нам понадобится 2 печеные груши. Я сделала пюре из них. Я вам показывала уже неоднократно, как я это делаю. Они очень и очень сладкие. Также я взяла 100 грамм творога, который мелко протертый. У нас он называется кварт. И 50 грамм я взяла такого творожного сыра. Это может быть Филадельфия или Бука, какой у вас есть, я не знаю, в вашей стране. Вот, буквально там тоже 2 столовые ложки. И для топпинга этих наших прекрасных булочек сладких я взяла шоколад. Шоколад вот я в этот раз взяла такой 88% какао, то есть он полезный, он не будет сильно горьким, опять же, да. Это какой-то био у нас шоколад, я не знаю, не обязательно брать экологический, можете взять какой-либо другой, но если вы возьмете 95%, он будет более горьким, соответственно. Ну что, приступаем к нашему тесту. Сейчас мы с вами взобьем и немножко пошумим. Сначала греческий йогурт. Вот так плюх у нас произошел такой. И яйцо. Вот так вот. Это мы сейчас забьем. И потом добавим сюда же все сыпучие ингредиенты. Немножко будем шуметь. Такая у нас получилась однородная масса. И теперь мы к ней добавим сыпучие. То есть миндальную муку. Там. Теперь соевую муку. Вот так вот. И все остальные прелести, которые у нас были. Это порошок для печенья, разрыхлитель, то есть это псилиум и ваниль. Как же у нас хорошо уже пахнет. Теперь мы это все опять же взбиваем тщательно. И я хочу вас предупредить, если у вас яйца большого крупного размера, то вполне возможно, что вам нужно будет и добавить немножечко муки.
Вуаля! Наше тесто для булочек готово. И теперь мы с вами берем противень и аккуратненько выкладываем тесто с помощью лопатки. Видите, тесто вот такой консистенции. Оно не очень густое, но оно также и не жидкое. Соль, заметьте, я не добавляла в наши булочки. Почему? Потому что я в крем добавлю, как я уже сказала, вот этот творожный сыр, и в него обязательно уже идет как бы соль. Так вот, если маленькие, мы потом добавим, не волнуйтесь. Булочки вырастут и будут прекрасно выглядеть. Так. Можете сформировать 2 ложками эти булочки, можете просто произвольно делать это так, как это я делаю. Ложки, если вы будете ложками выкладывать, нужно обмакивать в воде, и тогда будет тесто легче сниматься. Вот они у нас такие получаются. Так вот. И у меня еще немножко осталось теста, я, пожалуй, доложу вот к этой малюсенькой булочке и к вот этой, чтобы они были приблизительно одинакового размера, да? Вот. У нас получилось 6 булочек, и теперь мы их отправляем уже в разогретую духовку. Я ее включила на 180 градусов, и наши булочки должны там постоять буквально 15-20 минут. Смотрите на свою духовку, потому что у каждого как бы разный температурный режим и так далее. И пока они будут выпекаться, мы с вами сделаем крем. Теперь мы, как я уже сказала, смешиваем наши ингредиенты. Это наш творожок, который протертый. У нас он называется, я уже повторюсь, кварк. У нас вообще в Дании нет творога, к сожалению, но вот так мы, бедненькие, и мучаемся с кварком. Ну, слава богу, хоть это есть. Так, кварк положили. Теперь добавляем сюда же наш творожный сыр. Он более густой, и, как я уже тоже заметила, я обратила внимание на то, что там есть соль в нем. Вот, пытаемся вот так немножечко перемешать до однообразной консистенции. И потом добавим наше пюре из груш. Я вам честно скажу, это такая гениальная идея вместо сахара добавлять грушу печеную. Они такие сладкие, они такие вкусные. И теперь мы сюда же в наш творожный, получается, крем добавляем наши печеные груши. И к нам пришел Феликс. Hi, Феликс! Феликс, которому нельзя быть на кухне. А он постоянно, когда мы записываем видео с мужем, он постоянно здесь присутствует. Феликс, sit. Sit. Окей, прикольно. Так что потерпите присутствие нашего кулинара. Он также мне всегда помогает. Смотрите, этот крем, если серьезно, да, возвращаясь к нашему рецепту, мы перемешиваем до однородной массы, и вы даже не поверите, насколько он будет вкусным и нежным и сладким. Вот это вот самая большая как бы прелесть всего этого, что он сладкий. Вот. Вот так вот он у нас будет выглядеть. И через буквально, сколько у нас осталось, 10 минут, я вам покажу булочки. И мы в них положим вот этот прекрасный вкусный крем. Я его немножечко еще домешаю. И с вашего разрешения попробую. Можно? Вот вы, вот честное слово, вы даже не представляете, насколько это вкусно. И самое главное, что вы понимаете, вы можете его есть чистой совестью.
Боже мой, дорогие мои друзья, как же я рада, что я придумала и этот для вас рецепт. Сейчас мы вытащим наши булочки из духовки и продолжим наш процесс приготовления. Феликс, тебе нельзя быть на кухне. Почему ты пришел опять сюда, а? Каждый раз, когда мы снимаем видео, ты здесь. Бандит, ты бандит, ты бандит, любимый бандит. Теперь я мою опять руки 155 раз. Наши булочки испеклись. Смотрите, какие они прекрасные. Они пахнут совершенно потрясающе. И консистенция у них вот такая вот. Видите? Они воздушные. Обалденно пахнут. И теперь мы наши булочки будем наполнять кремом. Крем мы с вами уже сделали. Он очень и очень вкусный, вот правда, вот поверьте мне, что настолько это будет приятное и вкуснейшее мероприятие для вас всех. И теперь, конечно же, мы покрываем наши булочки вот этим самым шоколадом, который я вам уже показала. Я его просто-напросто растопила в микроволновой печи. И смотрите, извините, оближу палец, нельзя, некрасиво, мама меня сразу же поправит. Скажет, так делать нельзя, доченька. Ну ладно, когда так вкусно и так. Вторую булочку мы наполняем и немножко шоколада. Все, я беру, говорю, обыкновенный шоколад, который уже готов, чтобы не тратить время на приготовление своего собственного. Если он качественный и там очень много какао, то он также подойдет. И таким образом, дорогие мои друзья, мы наполняем все наши следующие булочки. Еще одну вам покажу, и на этом мы с вами будем прощаться. Не хочу занимать ваше время, вы все поняли, все процессы приготовления. Феликс опять у меня здесь на кухне. Ой-ой-ой, Феликс. Вот так выглядят наши Фестелауnsболя. Они обалденно, совершенно повторюсь, пахнут. Очень и очень-очень такие они воздушные получились, красивые. И, дорогие мои друзья, вы можете их кушать при заболевании диабетом 2 типа. Вы можете кушать их при ожирении или же на стадии снижения веса. Ешьте на здоровье, наслаждайтесь жизнью и полезной едой. Она также может быть красивой и вкусной, как это я для вас всех готовлю и вам всем советую. Спасибо, что были со мной, спасибо, что вы у меня все есть. Всех вас люблю и до новых встреч. С вами была любящая вас Виктория. Пока!